7, 8 и 23 мая в Академическом украинском музыкально-драматическом театре имени Василя Василько пройдут премьерные показы спектакля по мотивам повести Михаила Коцюбинского «Тени забытых предков». Это дебютная работа киевского режиссера Ивана Урывского поставлена в рамках экспериментальной творческой мастерской «Зритель на сцене». Анна Коренева побывала на пресс-показе спектакля. удивительный горный край, не похожий на наш. Гуцулы со своим мироощущением и законами. В центре сценического повествования – трагическая история Ивана и Марички, в которой объединились любовь и вражда двух семей. Мы маем, собой его Наши батьки все життя ворокували. Одного раза они у на смерть Тато тоді помер. Чому маємо за батьків відповідати? У горах здавна так повелось. Молодой киевский режиссер, студент 5 курса Киевского университета культуры и искусств Иван Урывский не ставил цель создать аутентичную историю о гуцулах, как это было в знаменитом Параджановском фильме. Какие-то элементы гуцульской культуры прослеживаются в песнях и костюмах. Пьеса написана, она совсем меньше. Какие-то параллели проходят, и с, с, не с фильмом, а с повестью. С фильмов я думаю, жодних немає. Там фильм аутентичный, насколько я знаю. У нас вистава больше з э, элементами аутентики, то есть неповная. В основу спектакля коллектив «Васильковцев» взял одноименную инсценировку по мотивам повести Михаила Коцубинского, которую в 1969 году написал Василий Василько. Долгое время эта драматургическая работа хранилась в театре вместе с другими пьесами и инсценировками Василька. Постановка пьесы стала возможной благодаря тому, что в этом году совпали творческие интересы Одесского украинского театра и молодого режиссера Ивана Урывского. Нам дуже подобалась инсценивка Василя Степановича Василька, Тіні забутих предків, там у нього ще було декілька таких, майже не бачиш, яких не ставили. І тому запропонували ми Іван Сергійовичу прочитати і поставити ось цю роботу. Так? Сказали, що є інсценізація я її прочитав, і ми відразу майже ну, в той же день вирішили, що це треба робити, тому що це ексклюзивна п'єса. П'єса досить незвичайна. по своей фактуре, по, по будове. И возникла такая молодая творческая группа, в которую вошли художник по костюмам из Киева Анастасия Пташкина и постановщик пластики Павел Ивлюшкин. Когда я увидел первую репетицию, увидел ребят, которых до того я еще не видел в работе, еще не знал, как они работают актерски, знаю, как они работают пластически, но не видел, как они работают актерски. И то, что я увидел, меня очень сильно поразило тут же меня вдохновило, и я рад, что я услышал Ивана, и он со многими моими предложениями соглашался, даже и советовался. То есть у нас возник определенный такой тандем. У нас було досить багато варіантів того, як це має бути як це має виглядати і е, як має відігруватися. І якось ескізи з ескізом, нові рішення, нові дискусії вони призвели до ось такого остаточного закінченого варіанту, е, який назав е, зараз я вважаю, що він досить, досить вдалий. І Гарна постановка. Красиво. В спектакле задействованы молодые актеры театра и артисты оркестра. А сам спектакль Тени забытых предков поставлен в рамках экспериментальной творческой мастерской Зритель на сцене зрительские места располагаются непосредственно на сцене, в нескольких метрах от актеров, что дает возможность зрителю максимально погрузиться в происходящие события и проникнуться в невременной истории любви и смерти.